Мяу, мяу, мяу. Старье какое-то. Мне и даром не нужно. Поставлю у себя в агентстве такой же. Валяется хлам тут всякий. Нету ждутки. И так все кости переломали. Интересно, а это чье? Бесполезные вещи. Хлам. Только место занимает. Нет, туда я не пойду. Что там делать? Так, с ним я уже говорил. Это я, кажется, уже видел. Да не надо мне это. Ах так, придется еще раз. А также гениальные сыщики, без которых все эти принцессы и короли не могли бы обойтись. Где эти милые сердцу времена утонченных краж и романтических разбоев? Я всеми забыт, я тупею без дела, я голодаю без денег. Хоть и бяки, хоть и буки, а все-таки банк. Звучит многообещающе. Примерно как конец нищете и голоду. Однако нужно заглянуть в архив к гениальному сыщику. Прекращай нытье. Есть секретное криминальное задание. Плачу наличными, очень приличными. Банк Бяки-Буки. Примите срочный заказ. Суперпиццу для банка Бяки-Буки. Советую поторопиться. Там ждать не любят. Потороплюсь и я. Итак, я снова в силе. Я снова в деле. Без гениального сыщика не обойтись ни бизнесменшам, ни атаманшам, ни королевам, ни королям. Да, насчет короля. Надо заглянуть в архив. Глупый король проживает во дворце. Больше всего любит дочь, прекрасную принцессу, а также вареные яйца в смятку. Что ж, поспешу во дворец. АОО «Банк Бяки-Буки». Учредители страшные лесные разбойники. Глава БББ атаманша-бизнесменша. Ее особые пристрастия: деньги, власть, суперпицца. В силу своей интерпретации не каждый индивиду... Так, нет, это не то. Не всякая птица долетит до середины Днепра. Так, это я уже читал. Сумма квадратов катетов равна квадрату гипотенузы. Пароль: на горшке сидит король. Гениальный сыщик с дипломом. Это звучит гордо. Скоро набью его деньгами. Деньгами. Так, сейф закрыт, все в порядке. Прекрасная принцесса покинула королевский дворец и короля отца в обществе веселого трубадура. Трубадур. В прошлом популярный певец и музыкант. Лидер бродячего оркестра «Бременские музыканты». Принцесса и трубадур растят сына, который не знает тайны своего происхождения. О! Вот оно, слабое место короля. Внук! Неизвестный внук! Ага. Вот то, что мне нужно. Афиша. Веселый трубадур и бременские музыканты. Эх, беспечные были времена. Давным-давно на белом свете жили глупые короли, прекрасные принцессы, страшные лесные разбойники и веселые трубадуры. Ха! Надолго вам запомнится этот прием. Лучший прием в банке Бяки-Буки. Мяу, мяу, мяу. А я вам еще раз повторяю, не вашего ума дело, куда и зачем я иду. Остолоп. Окно как окно. Ничего особенного. Стыдно заглядывать по окнам. Входить через окно — признак дурного тона. Чтобы я через окно никогда в подвал не полезу. Там темно и сыро. И крысы. Банк Бяки-Буки. Мне сюда искупаться, что ли? Нет, не время. Издевательства не потерплю. Теперь не обижайтесь. Месть моя будет жестока. Настоящий беспредел. Штурм отбит. Все пропало. Я не справился. Я берусь его найти. Создадим силовую структуру. Сейчас бандиты затрепещут и дрогнут. Победа за нами. Придется отступить. Но это не значит, что мы сдались. Пирамида! Вот что требуется. Старое верное оружие бременских музыкантов. При помощи пирамиды можно и теперь всего достигнуть. Наша пирамида против финансовой пирамиды. Но нужен огромный балахон. Есть проверенный способ. Нужно их напугать. Кукареку!
Надо же, баксы в урне валяются. Я смотрю, здесь деньги уже в мусорку выбрасывают. Телек некогда смотреть. Вилка от телевизора. Проза жизни. На что мне это? Я же не старушка с зонтиком. Чайком балуются, а чайник ничего. В натуре я не понял, не видишь, я занят. Вали отсюда, приятель, не мешай работать. Не отвлекай меня, а то всю жизнь будешь на лекарства впахивать. Эй, проходимец, а ну вон отсюда. Здесь банк, а не бюро добрых услуг. Я слышал, что это лучший банк, но я не вижу здесь королевского приема. Нет даже элементарного внимания к моей августейшей персоне. Я унижен. В конце концов, я отказываюсь от их услуг. Это несовместимо с моей честью. Но это другое дело, это благородно. Ах, не хочу, не буду, не пойду. И пол здесь скользкий. Милейший, не забывайте, с кем вы разговариваете. Ого, как высоко. Не допрыгнуть. Да, высоковато. Нет, так просто не допрыгнуть. А как же яйца, ваше величество? Ну что вы как ребенок в самом деле? Ага, понял, не дурак. Извиняюсь. Да, ничего, картинки, попасть бы туда. Куда прешь, убогий? По шляпе захотел получить. Проваливай отсюда. Бомба! Спасайся, кто может. Пусть деньги не беспокоят тебя. Что такое деньги? Мусор, брен, в них нет истинного величия, того, что дает власть трона. Перед этой властью трепещут народы. Если к моим деньгам прибавить корону, то империи поспешат склониться к моим ногам. Власть моя будет безгранична. Короче, мне нужна корона. Она сейчас на глупышке короле, нужно исправить это досадное недоразумение. Корона создана для меня, я для короны. Это действительно правильный ход. А ну-ка узнай, как там поживает мой будущий муженек, глупый король. Что тут неясного? Денег у меня своих предостаточно. Мне нужна от него только корона. Как только я ее получу, я тут же избавлюсь от этого милого старикашки. Но как вынудить его жениться на мне? Сделай так, чтобы король попросил у БББ долгосрочный кредит. Проще говоря, денег взаймы. Связанный долгами, он попляшет под мою дудку. Этот старый упрямец отказался от моего предложения. Неслыханная наглость. Но ничего, я все равно его заполучу. Должно быть у глупого короля слабое место. Проскинь мозгами, перерой все свои архивы и найди это место, а потом надави на него. Делай, что хочешь, но корону мне добудь, а я верну его королю, но только в обмен на корону. Гениальный план, в коварстве тебе не откажешь, но ты должен хорошо подготовиться. В помощь тебе я дам своего человека. Во! Я всегда считала, что деньги мусор, а сорить не в моих правилах, воспитание у меня не такое. Так что вопрос исчерпан, не смею задерживать. Убирайся вон и без короны не возвращайся. Включи свой глубинный анализатор и пораскинь тем, что у тебя вместо мозгов. А ты что думал, деньги даром даются? За работу, тунеядец. Слушай, сыщик, не зли меня. Я тебе своего человека дала, вот иди и действуй. У тебя уже есть помощник, так что иди, не доставай меня. Гениальный сыщик, максимально гениальный, гениально-максимальный, непоправимо проницательный, глубинно-анализаторный сыщик многоцелевого использования. К вашим услугам, если, конечно, речь идет о наличных. Нет ничего проще. Выйдите замуж за короля и станете королевой, а потом все в ваших руках. Поистине глупый король в глупейшем положении. Старикашка выжил из ума. В голове его пусто, так же, как в его казначействе. Не понимаю, как он сможет обеспечить запросы такой дамы, как вы. Нужно сыграть на том, что он полный банкрот. Финансовая зависимость сделает его покладистым женихом. Можете не волноваться, я все улажу. Я уже вижу, как эта корона сверкает на вашей прелестной голове. Ха-ха-ха. Тут небольшая загвоздочка вышла, я в тупике. На работе не пью. Трезвость — норма жизни. Вот это кресло, жаль не утащить. Эх, отдохнуть бы, но работа не ждет. Король устраивает бал в честь обретения наследника. На этом балу я украду Трубадура-младшего для вас. Он, главное, единственное богатство короля. Дело сделано, а теперь осмелюсь напомнить про свой материальный интерес, если можно, наличными. Вы еще узнаете, как надувать гениальных сыщиков. Не видать вам короны. Здесь дворец короля, приятель, а не проходной двор. Он строго охраняется. А ты знаешь, кто я? Я охранник. А кто ты, я и знать не хочу. Проваливай отсюда и никаких возражений. Как скажете, господин главный охранник, как скажете. Ого, как высоко. Не допрыгнуть. Да, высоковато. Нет, так просто не допрыгнуть. Какие объятия, дядя? Где моя корона? Нет!
моя обеспеченная невеста, я освободился от тяжкой ноши власти, весь в твоем распоряжении, готов полностью посвятить себя тихой семейной жизни. Иди же ко мне, я отдохну от трона и короны в твоих жарких объятиях. Передал я наследнику корону. Он молод, пусть потрудится на нелегкой ниве правления. Я же полностью свободен для тебя. Ну как, ты согласна дружно жить со мной? Ты согласна стать моей женой? За этой дверью спит его величество, а ты, ничтожество, идешь туда, как к себе домой. Ты, видно, принял за ночлежку спальню короля. Придется мне втолковать, что ты ошибся. Заперто. Нет, ну надо же, заперли, не откроешь. Не буду ломиться в закрытую дверь. А это что за голова профессора Доуэля? Убого. Терпеть не могу половинчатость. Навалили всякого хлама прямо в гостиной. Не гостиная во дворце, а секонд-хенд какой-то. Корона похищена, в погоню! Кто здесь? Не может быть! Вот уже и призраки стали являться. Сгинь, порождение кошмаров, оставь несчастного короля, иначе я позову стражу. Ах, я бедный, несчастный, одинокий король. Никому я не нужен, никто меня не навещает, кроме привидений. Где мои родные и близкие? Где моя неблагодарная дочь? Такие-сякие забыли короля. Как это печально! Ах! Заперто. Нет, ну надо же, заперли, не откроешь. Не буду ломиться в закрытую дверь. А принцесса почти не изменилась. Король и в молодости был так же глуп. А это наш глупый король. Глупейшая улыбка. Чтоб я еще об кочергу руки пачкал. А кочерга-то тут зачем? Здесь пусто. Здесь тоже пусто. А здесь одна пыль. А король-то гол. Ого! Королевский позолоченный горшок. Вещица изящная и даже по-своему ценная. Может пригодиться. Ха-ха, роскошная вещица. Может еще один горшок прихватить? Да нет, ну его. Пустой сейф, плачевное зрелище. Капкан это что? На вора вставить? Интересно, зачем в казначействе утюг? О, меры пожарной безопасности приняты. Ты, конечно, не откажешься от пары фунтов чистого золота. Тем более, что это не просто кусок металла, а произведение, вышедшее из-под руки мастера. Изящная тонкая работа. Ночная ваза, достойная самого короля. Роскошная вещь. Всего лишь твою повозку с яйцами. И лошадью в придачу. Ах да, и еще твой костюм. Не правда ли? Это сущие пустяки по сравнению с постом бургомистра. Я доставлю яйца ко дворцу. Для короля яйца непреодолимый соблазн. Итак, во дворец. Эй, приятель, есть выгодное дельце, в высшей степени выгодное и притом сугубо эксклюзивное. Разбился бедолага. Видно, знака не заметил. Руль без машины, вещь бесполезная. Знак оставим автолюбителям. Да я буду последний дурак, если откажусь от этого чуда. В моем селе ни у кого нет королевского горшка. Может быть, меня даже изберут бургомистром села? А что ты хочешь за него? Извините, я на минуточку. Да я шел мимо, решил зайти. Нельзя, здесь свидетель. Нет, а вдруг заметит? И если заметит, от 5 до 7 лет исправительных работ. Прошу прощения за неожиданный визит. Я буквально на минуточку. О да, ваш муж действительно гений. Я больше скажу, теперь таких музыкантов днем с огнем не сыскать. Человек величайшего таланта. Неужели он великодушно не сделает исключение для старого верного поклонника? Всего лишь автограф. Для него пустячок, а для меня счастье всей жизни. Осчастливьте вашего старого почитателя. Поставьте автограф, пожалуйста. У меня ручка имеется. Не сочтите за назойливость, но я хочу узнать, почему вы лишаете нас, ваших поклонников, плодов вашего искрометного таланта. Это несправедливо. Ничего себе, сколько дисков позаписывали. Диски, толку от них мало. Видите ли, мы никого не принимаем. Мой муж – творческая натура. Он предпочитает покой и уединение. Ну что ж, я попробую уговорить маэстро. Вы хотели меня видеть? Чем обязан? Кажется, у нас в доме нет ничего пишущего. Видимо, придется в другой раз. Я последние годы не музицирую. Все мои скромные усилия уходят на становление таланта моего сына. Очень способный мальчик. Сейчас он как раз занимается в академии с лучшими учителями. Это все мои старые друзья и соратники. Если у вас больше вопросов нет, то разрешите мне удалиться. Это снова вы?
Чем обязан на этот раз? Боюсь, больше ничем не могу быть вам полезен. В былые времена поклонники не были такими назойливыми. Вы что, меня не узнаете? Я очень известный музыкант. Чайковский, мой внучатый племянник по материнской линии. А я, по-вашему, кто? Я и есть музыкант. Забавная штуковина. О, я причастен к миру музыки, хоть и не осел. Это Академия музыкальных искусств, храм музыки. Войти в него достоин только музыкант. А вы, прошу прощения, кто такой? А документики у вас есть? Чем докажете? Музыкант вы или нет, это еще проверить надо. Если хочешь стать прославленным музыкантом, ты очень серьезно должен отнестись к занятиям. Как там это называется? Попитер? Пипятер? Тоже мне цветник. А это что за растение? Ненавижу музыку с детства. Я абсолютно с вами солидарен. Сам с детства терпеть не могу музыку, особенно старинную. Но зачем же сердиться? Если вы любите рок-н-ролл, то вот вам гитара. Очень рок-н-ролльный инструмент. Подарок в знак уважения и преклонения перед особой королевской крови. Молодой человек, я бы на вашем месте не тратил бы здесь попусту время. Королевскому внуку не пристало заниматься такими глупостями, как музыка. Твой дедушка ждет тебя во дворце с распростертыми объятиями. Ты его единственный наследник. Так поспеши же к нему прочь из этой музыкальной неволи. Здесь начинается урок. Сейчас же покиньте классную комнату. Как твой отец, Трубадур. Путь к совершенству лежит через основы. Знание старинной музыки – вот залог будущего успеха. Ох уж эта академия! Даром здесь теряю время я. И без этой старой школы есть всякие приколы. А вы меня совсем достали. Больше нету сил терпеть, рок-н-ролл желаю петь. Сплошные педагоги, все без исключения хотят меня учить. Какой крови? Что это означает? Ну вот еще один педагог, отстаньте от меня, достала ваша музыка. О нет, только от одних избавился, а тут еще один, знать ничего не хочу. У меня ни слуха, ни голоса, так что отстаньте от меня. Ах, как это кстати! Я так стосковался по яйцам в смятку. Неси же их скорее. Милейший, а может, можно получить яйца в долг? Дело в том, что, увы, у меня нет денег. Но как только у меня появится хоть одна, даже самая маленькая денежка, я с радостью отдам ее тебе. Моя казна пуста, я голый босс, да к тому же всеми покинут. Что же мне делать? Я не могу лишить себя последней радости, моих любимых яиц. Что же это за банк? Право, я попробую. Ах, ультиматум. Или завтра женись, или с внуком простись. Твоя атаманша-бизнесменша. Не терзайтесь, друг мой. Да, вы виноваты, но еще не все потеряно. Объявляю военный совет. В тронный зал вход только для короля. А вы, милейший, на короля не похожи. Вы похожи на большого таракана. Вы знаете, что это для вас значит? Тараканы подлежат истреблению. У меня страсть к дезинфекции. Ваше Величество, я привез свежие отборные яйца к вашему столу. Вашему Величеству нужны яйца для питания. Мои куры исправно их несут. Но чем же я накормлю своих курочек? Для этого нужны деньги. Я не могу отдать яйца даром, Ваше Величество. Куры меня не поймут. Ваше Величество, даже при всем уважении к вам не могу. В наши времена яйца продают только по предоплате. Можно взять деньги в кредит. Я знаю один банк, где вам охотно одолжат деньги. В любом количестве и на любой срок. О, это самый крупный и надежный банк во всем королевстве. Банк Бяки-Буки. Возьмите кредит. И тогда сможете заплатить за яйца. Взять, что ли? Да боюсь, по швам разойдется. А лампочки где? Стухли все, наверное. Внимание! Историческое событие, достойное быть занесенным в летописи королевства. Ваше Величество, встречайте сына прекрасной принцессы и веселого Трубадура и заключите поскорее его в свои объятия. Посмотрите, как он поразительно похож на вас. Казните, Ваше Величество. Это я подстроил так, что наследник в руках этой фурии. Да, я служил БББ, но я же и пострадал, и по заслугам мне. Хватит темных делишек, теперь я на вашей стороне. Я встал на путь исправления. Позвольте искупить вину. Ваше Величество, ваша корона в целости и сохранности, как говорится, носите на здоровье. Ура! Ты проявил все свое умение и доказал свою преданность. Ты поистине король всех гениальных сыщиков, и мы коронуем тебя. Подарок на память.
Воришка, хочешь отведать кочерги? Для таких, как ты, у меня припасен еще и вертел. Посыплю перцем и в печь зажарю до румяной корочки и под соус. Получится жаркое воровское. У меня дома точно такие же. Гениальный сыщик и кастрюли. Понятия несовместимые. Зачем мне половники? Я что, повар? Заперто. Нет, ну надо же, заперли, не откроешь. Не буду ломиться в закрытую дверь. Прохладительные напитки. Освежитесь из королевских погребов. Мне нужен костюм, не могу я так высунуться. Без костюма я связан по рукам и ногам. Мальчишку надо бы украсть. Да не могу я высунуться, костюма для бала у меня нет. Вот сижу здесь, кукую. Попрошу рецепт. Без рецепта категорически запрещаю. Не прикасайтесь к препаратам, это губительно. Я охотно изготовлю такое снадобье, но мне не хватает 3 ингредиентов. А именно, цветка лаванды, яичной скорлупы и растение под названием кактус. Как все соберешь, приходи, а так не отвлекай меня. Милейший, я же не прошу у вас пучок шерсти с хвоста саблезубого тигра. Вам надо, вы ищите. Да. Аптекарю сейчас явно не до меня. Аптекарь занят, его лучше не отвлекать. Ух ты, сколько здесь всякого добра. Да, здесь просто так не разберешься. И зачем ему столько всяких стекляшек? Может, из этого как-нибудь получится. Не могу найти всех компонентов. Вот оно, снотворное. Этого пузырька достаточно, чтобы усыпить слона. Срочно требуется средство, приводящее в чувство глупых королей и прекрасных принцесс. Для меня пара пустяков отыскать все это. Считайте, что эти компоненты уже у вас. Все как заказывали, высший сорт. Да. Аптекарю сейчас явно не до меня. Аптекарь занят, его лучше не отвлекать. Ух ты, сколько здесь всякого добра. Да, здесь просто так не разберешься. И зачем ему столько всяких стекляшек? Заперто. Нет, ну надо же, заперли, не откроешь. Не буду ломиться в закрытую дверь. Так, ящик для маскарадного костюма навряд ли подойдет. В ящик мне сыграть еще рано. Окно как окно. Ничего особенного. Стыдно заглядывать по окнам. Дверь, ведущая в никуда. Подозрительная дверь. Лучше туда не ходить. Ни в коем случае, мадам, это досадная ошибка. Невинная шалость. Ах ты, негодяй-оборванец, мое белье красть! Мою армию еще найти надо. Единственный внук и наследник в неволе, любимая дочь в обмороке. Ах, я несчастный глупый король. Ах, не похоже, что в голове твоей прояснение. Оружие не игрушка. Вот это арсенал. Жаль, я стрелять не умею. Пора покончить с беззаконием и разгулом преступности. Зло должно нести наказание. Говорю это как бывший криминальный элемент со всей ответственностью. Я предлагаю пойти на штурм бастионов лицемерия и коварства. Могу возглавить армию. Разыщем, на то я и сыщик. Нельзя расценивать этот штурм как неудачу. Отступление — тактический прием, примененный с целью вызвать у противника ложное спокойствие, ведущее к беспечности и потере бдительности. А мы тем временем мобилизуем все силы и нанесем сокрушительный... Я найду средства излечить их. Теперь в голове моей ясно, как никогда, и в ней родился план, который нас выручит. Ты, папа, согласишься на условия ультиматума. Внимание! Вызвать у противника ложное спокойствие, ведущее к беспечности, потере бдительности. Что же нам делать? Они без чувств. Только не надо паники. Искоренить заразу мы не против. Но зачем же лезть на рожон? Надо выждать. Может, она сама искоренится. Не надо только паники. Мы уже готовы идти в бой. Веди нас на заразу. Ну что ты, командир? Кто же идет искоренять заразу, не подняв боевой дух? Без боевого духа нельзя идти в бой. Поднять бы. А? Заперто. Нет, ну надо же, заперли, не откроешь. Не буду ломиться в закрытую дверь. Ого, к этому лучше не приближаться. Еще чего доброго взорвусь. Динамит мы не трогаем, от греха подальше. Некогда телевизор смотреть. Эй, гвардейцы! Молодцы! Орлы! К оружию! Отстоим честь короны! Да, я вижу, что гвардейцы не горят желанием искоренять заразу преступности. Попрятались кто куда. Для поднятия боевого духа. Не угостите венцом, прошу прощения. Не будет ли, многоуважаемый... Нет. Хот-догами боевой дух не поднимешь. Хот-доги, нашли чем удивить. Предлагаю обмен. Шатер на штандарт. Вещь уникальная из королевской коллекции. Боевая реликвия. Не могли бы вы одолжить мне на время ваш чудный шатер? Люди добрые, посмотрите, что творится! Пьяницы среди белого дня товар норовят умыкнуть. Извини, уважаемый, самому нужен. От чего не поменяться? Можно и поменяться. Не угощу. Хочешь выпить, деньги плати. Будет. Шашлык из тебя будет. Проваливай отсюда. Красивые гербы, ничего не скажешь. Ах так, иду на таран. Нам известно, что ты есть шпион.
Это есть плохо. Шпион к нам вход не есть. Руки прочь от гениального сыщика. А противопожарный щит тут зачем? И часто здесь пожары бывают. Сколько объявлений. Жаль, что на русском ничего не понимаю. Ну надо же, прохладительные напитки. Нет, пить совсем не хочется. Так себе и представлял за границу. Статуя посреди площади. Это, конечно, круто. Сколько объявлений. Жаль, что ничего не понимаю. Господин есть шпион. Арест. Посиди-ка тут. Чемоданы не мои, а мне чужого не надо. Прошу прощения, вы не могли бы сказать, в какую сторону отправилась моя невеста? А вы не подскажете, куда уехала моя невеста? У меня сбежала невеста, такая вероломная оказалась. Не поверите, прямо из-под венца. Теперь ее ищу повсюду. Нет ли в вашем отеле невесты и 3 ее слуг? Немедленно покиньте отель, я здесь не потерплю воровства. Сожалею, но накануне они выбыли в неизвестном направлении. Я же сказал, выбыли в неизвестном направлении. Я уже все вам сказал. Как же, были, но смылись, не заплатив за обед. Может быть, вы пожелаете оплатить их счет? Ну что, будете платить за вашу невесту? Вы обещали возместить все мои убытки. Долго мне ждать? Скоро заплачу, слово гениального сыщика. А сейчас пора бежать за невестой. О, конечно же, я возмещу все ваши убытки. У меня сбежала невеста, такая вероломная оказалась. Не поверите, прямо из-под венца. Теперь ее ищу повсюду. Нет ли невесты и 3 ее слуг? А как добраться до острова Кипри? А где тут можно достать катер? Простите за беспокойство, но я ищу свою невесту. О, это потрясающая женщина. Если бы вы увидели ее здесь, в порту, я уверен, она бы вам запомнилась. Ваша невеста, господин, верно, очень любит дальние путешествия. Не далее, как сегодня, она и 3 ее слуг купили яхту и уплыли на остров Кипри. По морю. А это уже не моя забота. Слушай, браток, достал. Спасите, я не умею плавать. Помогите, я еще так молод, чтобы отправиться на дно морское кормить рыб. Гениальный сыщик, непотопляем, в принципе. Ого, как высоко. Не допрыгнуть. Да, высоковато. Нет, так просто не допрыгнуть. Эй, друг, не надоело питаться одной рыбой? Я могу разнообразить твой рацион. Посмотри на этот плод. Такое лакомство ты вряд ли пробовал. Я могу тебя угостить, но сначала увези меня отсюда на остров Кипри. Эй, я слышал, что дельфины разумны и добры. Сделай одолжение, забери меня отсюда. Что тебе стоит? Эх, видимо, ты не слышал про разум и доброту дельфинов. Гениальный сыщик должен уметь найти все, в том числе и клады. Для того и островки, чтобы на них были клады. Спокойно, киска, я абсолютно невкусный, уверяю тебя. Прочь с моего пути, драная кошка. Ах ты, бревно болотное. Еще чего доброго съешь меня. Гениальный сыщик укращал и не таких зверюк. Скажи спасибо, что у меня времени нет, а то бы я пустил тебя на кошельки да сумочки. Мерзкие твари, приматы макакообразные, хулиганы джунглей. Ну я вам покажу. Ага, попалась. Нервы слабые. Застрял в ловушке, без помощи не обойтись. Смотри-ка, нервы слабые, а голос сильный. Молодцы, макаки, эволюционируете. Где ты, манша? Женщина!
Большая женщина. Где разбойники? Страшные разбойники. Да что с вами говорить, дикари? Все равно, что бисер перед свиньями метать. А что? Бисер — это мысль. Челнок не дельфин, сам не поплывет. Нужна помощь друзей. Но где же друзья? Друзья далеко. Пошлю письмо. Письмо в Бремен. В Бремен друзьям. Бери мою шляпу. Большая шляпа, красивая. А ты мне немного чернил. Совсем капельку. Дай немного чернил, басурман. Тебе что, жалко? Дикарь он и на Кипре дикарь. Музыкантам в Бремен. Срочно нужна помощь. Гениальный сыщик. Остров Кипры. Жду. Ого, крепкий орешек, на приступ не взять. Тем более в одиночку, даже думать нечего. Проверим старый способ. Их голыми руками не взять. Они вооружены, нужна хитрость. Друзья, пора домой. Нас явно уже заждались во дворце. У нас есть чем порадовать их. Чтобы я собственной рукой отдала корону? Да не бывать тому никогда. Мяу, мяу, мяу. Нет, так просто не допрыгнуть. Ну как, сдаетесь? Тогда корону пожалуйте. Да не расстраивайтесь вы так. Вы еще будете королевой, обещаю вам. У вас есть целый остров, правьте. Кукареку! Конечно, сдаемся! Да здравствует страшная лесная королевша острова Кипри! Ура!